Отсутствие обоснованного тарифа, низкая оплата за потребленную электроэнергию, наличие большого количества льгот при их компенсации со стороны государства, отсутствие системы коммерческого учета, высокий износ электросетевого хозяйства привели к дестабилизации обстановки в энергосистеме страны, считает вице-премьер-министр экономики Кристина Озган. Президент поставил четкую задачу перед правительством, и соответствующими уполномоченными органами проводить работу в этом направлении, потому что общая сумма дебиторской задолженности за потребленную электроэнергию превышает 2 миллиарда рублей. Это очень серьезная нагрузка. Понятно, что взыскать сегодня 2 миллиарда рублей – это, наверное, неподъемная задача, но если речь вести о текущих платежах за потребленную электроэнергию, думаю, в этом направлении должна работа соответствующим образом проводиться, и эффективность, конечно, должна быть налицо. Кристина Озган считает необходимым оказать финансовую помощь РУП «Черноморэнерго» на проведение профилактических работ и приобретение комплектующих материалов для подготовки к зимнему периоду. Озган отметила, что в 4-м квартале текущего года планируется утверждение новых нормативов потребления электроэнергии. Мероприятие будет дифференцированным и разграничиваться по принципу «село-город». Министр экономики пояснила, что уровень тарифов будет доведен до экономически обоснованного, но это будет происходить поэтапно в течение 5 лет. Предварительную работу в этом направлении мы уже ведем. У нас, так как я вам сказала, что методология практически на выходе, сейчас она согласовывается, есть предварительные расчеты, на базе которых и будет формироваться тарифный план. Конечно, будет некий социальный тариф изначально, скорее всего, уже в 2022 году. И потом, соответственно, мы будем полностью менять тарифную политику. Озган прояснила ситуацию с добычей криптовалют в нашей стране. По словам министра, любая деятельность, не запрещенная законом, должна быть регулируемой, а деятельность по добыче криптовалют в республике законом не запрещена. В декабре 2018 года правительство ввело временные ограничения на данный вид деятельности, при этом не запретив ввоз оборудования. Сентябрьские постановления правительства предусматривали регулирование данного вида деятельности. Никто не ставил перед собой задачу просто сказать: идите майните, а там, система выдержит. Вопрос стоял совершенно в другом. Вопрос заключался в том, что правительство должно было определить порядок регулирования этого вида деятельности и участников рынка, которые занимаются добычей криптовалют. Министр рассказала и о ходе работ на высоковольтной линии Ачгуара, который предусмотрен в бюджете 2021 года, а также дала справку по реализации российской инвестпрограммы на 2017-2019 годы и по текущей программе содействия социально-экономическому развитию республики. Сима Аргун, Саида Гухава, Абхазское телевидение.